Доброго времени суток всем подписчикам и зрителям нашего канала. Сегодня у нас долгожданный обзор вот такой прекрасной клавиатуры от компании SteelSeries, модель Apex 7. Давайте перед тем, как распакуем ее, ознакомимся с упаковкой. Так, перед нами упаковка. Хотел бы сказать, что данный экземпляр на красных свечах, и это полноразмерный вариант, то есть здесь имеются боковые клавиши, также бывают без варианта, то есть TQL, то есть без боковых клавиш, и свечи бывают еще помимо красных бывают blue, то есть синие, голубые, как угодно, и коричневые свечи. Также есть вариант у данного производителя, это значит Apex Pro. Внешне они практически одинаковые, но там магнитные свечи, они настраиваемые, можно настраивать через ПО в момент срабатывания каждой клавиши. Это же самая такая популярная модель, то есть эти красные свечи, они пользуются в принципе с очень большим спросом, одних из самых удобных и, так сказать, предпочтительных свечей на рынке, поэтому я выбрал именно этот вариант. Давайте сразу перейдем к особенностям, которые указаны на коробке. Как вы видите, клавиатура поставляется в таком вот виде, и у нее есть специальная такая вот резиновая подставка под ладони, очень удобная, которая крепится на магнитах. Сейчас, когда мы вскроем коробку, я вам покажу дополнительно отдельно. А из самых главных особенностей это вот OLED Smart Display, который необходим для того, чтобы получать информацию. Допустим, когда вы играете игру, здесь высвечивается информация из игры, или же, допустим, вы прослушиваете музыку, также указывается, какая мелодия сейчас играет. То есть я тоже вам покажу, когда мы подключим клавиатуру, как это все происходит. Здесь указывается, что клавиатуре используются высококачественные свечи, которые рассчитаны как минимум на 50 миллионов нажатий каждый. Также здесь указывается, что используются позолоченные контакты, потом прозрачный корпус и термопластичные стержни Duracon. Здесь вот указывается, что в производстве данной клавиатуры был использован авиационный алюминий. Также указывается, что здесь имеются очень удобные клавиши увеличения или понижения громкости. Имеется дополнительный USB-порт, вот он здесь. Уже внутри установлено 5 профилей. RGB-подсветку можно установить на каждую клавишу отдельно. Также стопроцентный антигостинг, то есть для всех абсолютно клавиш. И указывается, что есть очень удобный кабель менеджмент. На обратной стороне здесь на картинке не видно, чтобы можно было очень аккуратно проложить кабель, который, кстати, достаточно толстый. Давайте теперь посмотрим, что здесь. Здесь указываются те же самые особенности, за исключением того, что показывается, что в данной клавиатуре используется 32-битный процессор. Клавиатура с русской раскладкой, ну естественно, и размеры клавиатуры вот в миллиметрах вы можете посмотреть. Также здесь указывается, что это самый популярный производитель у всех победителей в электронном спорте, то есть киберспорте. То есть больше всего побед у команд, которые использовали именно SteelSeries. Здесь два USB, один на клавиатуру, другой на USB порт, который, кстати, установлен именно на клавиатуре непосредственно. То есть подключать клавиатуру двумя USB. Также имеется вот такая вот книжечка, информация. А также вот это вот подставочка под ладони.
На подставке имеются вот магниты. Также есть прорезиненные ножки. Здесь указывается логотип SteelSeries. Она из такого мягкого на ощупь материала, похожего на то ли на резину, то ли на силикон. Матовая черного цвета. Так, вот эти желобки, 3 направления. То есть можно удобно сделать кабель менеджмент. Кабель довольно-таки толстый и такой, сказать, трудно гнущийся. Поэтому кабель менеджмент — это важная вещь. Кстати, я думаю, что мне тоже нужно будет делать вот так, потому что кабель будет проходить у меня с левой стороны. Вот таким вот образом, видите, он очень хорошо держится. Так, есть 3 прорезиненные ножки внизу и также ножки верхние, поднимающиеся, но они из пластика, не прорезиненные. Имеется такой логотип, здесь логотип SteelSeries, сам экранчик, такой вот бочонок с таким характерным приятным щелчком для прибавления, убавления звука. Есть USB, вот то, что мы говорили, и есть такой дополнительный еще логотип SteelSeries. Давайте сейчас подключим клавиатуру и посмотрим на подсветку. Итак, друзья, как вы видите, я подключил клавиатуру, включил компьютер. Вот вы можете посмотреть, как она светится. Английский шрифт подсвечен немного лучше, чем русский. Вот так вот подсвечивается USB. Вот экранчик. Давайте снимем защитную пленку. Отображается логотип. Вот если нажать на эту клавишу, продержать ее 3 секунды, то высвечивается меню, и вот колесиком можно войти. Вот здесь 4 раздела. При нажатии на один из них колесиком вы выходите в подраздел, и также здесь можете сделать свои изменения. Нажатием на клавишу вы выходите обратно в главное подменю. Также можете записать макросы, удалить их, профили, установки. Можно перевести клавиатуру в заводские настройки, так как все изменения, которые вы делаете, они записываются, и вы можете потом просто отключить эту клавиатуру и подключить ее к другому компьютеру. Все настройки сохранятся. Так, друзья, давайте потестируем нажатие на клавиши. Вот это звук. В принципе, все клавиши, они одинаковые. В смысле, усилие нажатия это 45 грамм. Ход клавиши 4 миллиметра. Ход до срабатывания 2 миллиметра. Вот такой вот режим, видите, сейчас нажимаю, и распространяется белый такой луч вправо и влево. Такой интересный. Есть также подсветка на пробеле, но он у нас значительно шумнее. Но это не такой большой минус. Терпимо. Еще раз повторяю, что эта
красные линейные свечи. Самый популярный, на мой взгляд. Также вот имеется здесь фирменная клавиша SteelSeries с логотипом. При ее нажатии активируются функции вот эти вот нижние на этих 4 клавишах. Первая клавиша — это клавиша с буквой P. Если мы будем нажимать ее, то видите, здесь конфигурация меняется. Конфигурация подсветки клавиатуры меняется. Их всего 5 по умолчанию. Вот эту вот 5-ю я уже настроил под себя для игры в PUBG. Эти все ненужные клавиши я отключил. Для удобства подсветил, допустим, красным самые такие часто нажимаемые клавиши. То есть это клавиши движения W, I, S, D. И вот так вот все выглядит. При нажатии на кнопку F10 и удерживании кнопки SteelSeries вы можете быстро записать макросы. Вот эти вот клавиши F11 и F12 нужны для изменения степени яркости подсветки. Вот давайте сейчас перейдем сначала в более яркий режим. Вот видите, я перешел в конфигурацию 1, и сейчас мы будем с вами уменьшать степень яркости. Видите, полностью отключили. Также мы можем ее полностью увеличить до максимального состояния подсветки. Убираем палец, и соответственно подсветка становится полностью, как бы такая сказать, линейной. В некоторых обзорах говорилось, что очень неудобно устроена подсветка кнопок Caps Lock и Num Lock. То есть непонятно, когда включен, когда выключен. Честно говоря, такой проблемы здесь нет. Если быть внимательным и прочитать инструкцию, то становится ясно, что если Caps Lock активирован, то он всегда подсвечивается белым цветом. То же самое и относится к Num Lock. То есть очень удобно. То есть сейчас Num Lock включен, сейчас выключен. То же самое с Caps Lock. Так что этого минуса нету, ребята. Все окей, все чики-пики. Давайте сейчас вместе с вами поближе ознакомимся с оригинальным заводским PO Engine 3. Как вы видите, здесь у меня 4 оборудования, поддерживающие это приложение. Apex 7 это клавиатура, MSI MPG 27C это монитор, сам вот этот коврик наш QCK Prism Close и мышка Rival 650. Ну, сейчас давайте перейдем в Apex 7 клавиатуру. Здесь в этом углу указывается 5 режимов конфигурации подсветки. Соответственно, видите, здесь 5-й режим, он прикреплен к игре PUBG. Это тот режим, который вот я индивидуально настроил под себя, выключил ненужные клавиши. При запуске игры клавиатура автоматически переходит в этот режим. Здесь можно регулировать раскладку клавиатуры. Здесь метапривязки, подсветку. Я не буду сейчас показывать всевозможные варианты. Огромное количество. Поле фантазии не ограничено. То есть, ребят, если вы купите эту клавиатуру себе, то вы сможете реализовать все ваши фантазии, связанные с подсветкой, я имею в виду. Да. Настройки OLED экрана, вот здесь чуть-чуть поподробнее. Здесь можно сделать, вот по умолчанию он у нас черный, надписи белые. Можно перевести, допустим, в обратный вариант. Вот такой вот, видите. То есть белый экранчик с черным, с черными как бы буквами. Или наоборот, так, видите. Можно здесь написать что угодно, то есть как бы, да, я не знаю, ну допустим, сделаем, очистили его, и вот на черном экране можно писать, да, допустим, personal experience. Ну это как бы у меня так не очень-то хорошо получается, даже не поместилось. Да, вот видите. Так. Можно очистить, то есть поле фантазии огромное. Можно загружать здесь
есть стандартные как бы картинки черно-белые. Здесь вот указывается формат 128 на 40 пикселей. И даже может быть ввести анимацию. Ну, как бы это, так сказать, опять-таки, сделано по умолчанию, то есть чисто поиграться. Так, давайте сейчас мы с вами войдем в приложение. Это приложения, которые поддерживаются Engine 3. А самое интересное, я вам так скажу, находится вот в первой линии. Это Prism Scenes. Значит, что это такое? Это, значит, приложение позволяет синхронизировать подсветку всех ваших устройств. То есть, если мы ее включим, то подсветка всех устройств будет синхронизирована, и вот получится вот что-то вот такое. Видите, вот коврик, мышка. Вот если я сейчас поставлю мышку рядом, вы увидите, что реально подсветка, подсветка синхронно поднимается. Подсветка коврика, подсветка монитора. Все работает синхронно. Также можно здесь изменить конфигурацию, разные режимы поставить цветов. Вот видите, здесь у меня из 6 возможных оборудований 4 включены. Наушников у меня нет. Материнка у меня Aorus, она не поддерживает данное приложение. У нее своя подсветка, свое приложение. Второе приложение в списке — это приложение Discord. Здесь также можно настроить конфигурацию клавиш. Но это чисто визуальное приложение. Ну, как бы там издает звук, кто когда говорит, чтобы было понятно, кто из собеседников сейчас в данный момент общается с вами. Вот на этом экранчике высвечивается ник вашего собеседника или ваш, когда вы говорите. Так, давайте вот ознакомимся еще вот с этим вот приложением. Это системный монитор. Видите, здесь вот такое вот оно, такое меню. Центральный процессор. Это можно установить здесь режимы, которые вы хотите видеть, информацию, которую, чтобы программа выводила на этот экран. Давайте сейчас я вам в реальном времени покажу. Вот включим мы сейчас ее. Да, окей, разрешаем. И сейчас в данный момент вот навожу экран на экранчик. Видите, информация RAM, температура процессора, температура видеокарты, то есть графического процессора, сколько процентов у нас. Все это здесь указывается. Отключаем. Так, ребят, вот еще такое вот предложение Image Sync. То есть это фотографии, вернее изображения, которые синхронизируются на подсветке клавиатуры. Давайте мы включим его. Вот видите, сейчас вот такой вот режим. Войдем в конфигурацию. Здесь у нас можно также импортировать сюда какие-то изображения и поддерживающие формат, и на клавиатуре будут высвечиваться они. Вот, допустим, давайте поставим вот этот вот режим, переворачивающиеся квадратики. Посмотрим. Давайте сделаем сохранить. И вот так вот, видите, прикольно, да, смотрится на клавиатуре. Это стандартные режимы, поэтому я их показываю. А также подсветку можно абсолютно в любых форматах модернизировать под себя, вернее изменить подсветку, да, как бы модернизировать. Это слово не подходит, но опять-таки изменить подходит. Да. Есть вот такой вот режим, оранжевый квадратик бегущий. Смотрите, вот такой вот на белом фоне.
бегущий квадрат, прямоугольник. Прямоугольник. Есть режим взрыва. Такой вот взрыв. И написано GG. Вот так вот. Потом есть еще вот такой вот режим. Режим волны. И вот тот режим, который был у нас при включении, типа похоже что-то на Тетрис, как бы падающие линии. Ну, здесь можно долго играться, настраивать их по-всякому. Ну, как бы можно использовать то, что есть у нас уже в заводских настройках. Ну, мне нравится вот это вот пламя, режим пламени, режим камина. Согласитесь, выглядит прикольно, да? Такой почти вот клавиатура горит. Аудиовизуализер — это одно из самых моих любимых приложений. Сейчас мы его активируем в самом конце. Я хочу пока поставить вам такую приятную мелодию, музыку, и чтобы вы как бы смогли посмотреть, как все это выглядит. Это очень красивый эффект. Здесь вот есть еще приложение Tidal, но здесь нужна специальная, так сказать, регистрация. Это приложение прослушивания, вот написано, бесплатной музыки, ну, вернее, бесплатной на определенный период, потом надо платить определенную сумму денег, причем не дешево это все. И как бы треки, которые проигрываются в этом Tidal, они указываются также вот в этом экранчике, да, нашем, на клавиатуре. Есть режим CSGO, но правда я не играю в CSGO, пока, по крайней мере, не играю, поэтому сейчас показать вам не смогу. Вот Dota 2, вот эти все игры, может вы увидите игры, которые вы любите играть, так что вот все игры они поддерживаются. Скажу, что раньше их было намного меньше, каждый раз программа обновляется и добавляются все новые игры. Здесь даже можно сделать собственное приложение, но так как я не являюсь программистом, я не знаю, как это делать, но если вы владеете таким навыком, то есть вы можете сами настроить что-то под себя, то есть программа это позволяет сделать. Также есть вот режим библиотека. В библиотеке сейчас в данный момент вот можно у меня указана игра вот PUBG. Я в PUBG, значит, здесь сделал как бы режимы по все 4 устройства. У меня идут, допустим, вот видите, на клавиатуре конфигурация 5 запускается автоматически, ну а на всех остальных у меня в дефолте. То есть при запуске PUBG у меня вот такой вот режим автоматической подсветки как бы, да, включается. Можно сделать для других игр дополнительно, можно все это изменять, то есть это чтобы как бы каждый раз не включать что-то самому, а сам при запуске игры все само по себе регулируется, настраивается. Здесь Home, режим Home, то есть первая страница, здесь указываются ну, какие-то дополнительные информации. Можно зайти в электронный магазин, купить какие-то рекламные акции, все это здесь указывается. Здесь вот это Moments бета-версия, можно в режиме игры включить и записывать какие-то определенные моменты. Вот при нажатии Alt-S программа позволяет сделать короткие, да, как бы видеоролики. Здесь сюда вот все это записывается, качество можно выписать, папку выбрать куда, то есть все это здесь регулируется. Да, и giveaway, ну здесь то же самое, то есть чисто стил сервисные примочки, какие-то там дополнительные, какие-то рекламные акции, все это остальное это не так важно. На этом наш обзор подходит к концу. Спасибо, что досмотрели его до конца. Поставьте лайк, если он вам понравился. Напишите комментарии, если у вас есть вопросы, я обязательно отвечу на них. Подписывайтесь на канал, если вы еще не подписаны. Берегите себя и своих близких. До новых встреч. А сейчас
Давайте насладимся вместе с вами работой приложения Audiovisualizer.